благо она не скрытая очень, даже камера, наверное, будет больше слышно ветер, чем меня. Сегодня у нас холодрыга. Маша купила кофту. Ужасный минус плюс 21. Маша купила себе кофту, потому что не взяла теплые вещи из Москвы. А Артем с папой с утра купались. А Артем с папой с утра купались в море, это правда. Все у нас было хорошо, но сегодня, может быть, мы будем купаться в бассейне и снимем бассейн целиком и даже под водой. Вопрос бабушки папы, где разбили губу. Губу бьем постоянно, даже сегодня разбили еще одну губу. Но это расходник. Бабушка купаться живет, все будет хорошо. Не переживай. Артем, помаши бабушкам ручкой, скажи, что у тебя все хорошо. Мы сегодня ходим гуляем. Ветрище дует страшный. Море очень волнуется, очень на нас шумит. Вот, кстати, виноградники сзади нас. Вообще вокруг одни виноградники, и больше ничего нет. Море и виноградники. Все, кстати, закрыты, даже виноград не взять с собой. Интересно, какой-то южный клен, что ли? Выглядит страшило. Дедушка Олег, смотри, какой клен. Надо такой на даче посадить. Он прям камуфлирован. Очень незаметный такой будет. Ладно, пойдем дальше погуляем. Попозже будем бассейн снимать. Маши бабушкам.